школу с золотой медалью, сейчас учится в университете. Я думаю, она и дальше меня не подведет, да и внуки тоже. А вам желаю, что у вас еще есть время, вот, если кто-то еще не до конца использовал все свои возможности, получше учиться, ребята, потому что сейчас вы закладываете фундамент всей своей жизни, будущей. Это все сейчас вот в ваших руках. Что вы сейчас в свою голову забьете, что вы будете иметь, то вы потом и будете иметь. Потому что это ваши деньги, это ваше положение в обществе. Вы сейчас все это создаете. И если сейчас, может быть, есть желание повалять дурака, побегать, там все это. Ребята, у вас еще будет на это время. Поверьте, будет время и на отдых, и на все остальное. Возьмитесь, вот, если 9, 10 там класс, у вас еще есть возможность что-то исправить. Возьмитесь за ум. Я, если хоть на балл оценочку подтянете, это уже будет потом ваше дополнительное в вашей жизни, дополнительный ресурс какой-то. Вы творите свою сейчас судьбу. Ни папа, ни мама, ни ваши учителя. Вы делаете свою судьбу. Да, я очень часто вспоминал школу и сожалел, что некоторые моменты были упущены. Хотя я закончил ее без строя. Так что вперед в большую жизнь. И дай Бог, чтобы вы никогда не видели то, что видели мы. Чтобы вы никогда не видели вражеские самолеты над своей головой. Чтобы вы не видели погибших детей, женщин, стариков. Дай вам Бог прожить свою жизнь в мире. Спасибо. бывает ребята не впервой, Там боить коней казацких и чужие реки. Казаки, казаки, едут, едут по верлину наши казаки. Казаки, казаки, едут, едут по верлину наши казаки. Он коней ведет шашком, видит девушка с мужком, И с косою под пилоткой на углу стоит. С тонким станом, как глаза, Синего и глядя глаза, Не задерживая движение, Казаку кричит. Казаки, казаки, Едут, едут по Берлину наши казаки. Казаки, казаки, Едут, едут по Берлину наши казаки. По Берлинской мостовой снова едет вертовой Про девчину, про землячку Говорит, друзья Как приеду в тихий дом, как вернусь на тихий дом Синеглазую землячку снова встречу там да, Я дитё войны. Мне уже 80 лет. А когда начиналась война, мне было всего 8 лет. 8 лет. Но я войну помню вот и то. Я был на оккупированной территории, видел первые годы войны, конец войны, победу. Все это я помню на сегодняшний день. Особенно было тяжело, когда наши отступали. И вот только заняли немцы город, появились предатели, которые выполняли указания немцев и расстреливали, и гоняли в место, и издевались над людьми. Особенно пострадал нас, это евреи как только в город заступают, то обязательно значит, собирали всех евреев и отправляли в Потом уничтожали. И потом зверски уничтожали. Значит, Артемов есть такой город. Там длинные погребали. Они людей туда загоняли, замуровывали их в этих погребах, и там они умирали своей мученой смертью. Теперь тут некоторые говорят, что Первая мировая война. Да, Первая мировая война для американцев, для немцев, те, что потерпели поражение, для англичан, да? и для наших бандеровцев. Но для нас это была великая отечественная война. Отечественная война. И в этой войне участвовали весь советский народ. Это русские, украинцы, узбеки, и так можно, все 16 республик. И самые лучшие люди и погибли на этой войне, и значит, прославили себя. В общем, была нация, общий народ, единый народ. К глубокому сожалению, все это развалили, и ничего лучшего взамен этому не сделали. Но теперь я еще хочу остановиться, потому что времени мало. Значит, мне довелось служить под руководством одних из самых активнейших участников, героев этот, э, украинского и русского народа. Вы знаете, что войска ПВО состояли и состоят и сейчас зенитые ракеты и войска и авиации. И вот, кстати, все знаменитые летчики заслуженные все в основном командовали в войсках ПВО. И были грома, это большими начальниками, начиная от главкома и кончая командующими армией. Покрышки. Трижды герой Советского Союза. И все у нас было три трижды героя Советского Союза. Это Покрышкин, Кожедуб и Жуков после окончания войны он трижды был, а потом ему еще присвоили четыре. Значит, от покрышки 59 самолетов сбил во время войны. Судец, значит, этот был в дальней авиации, но он был командующий ПВО. Гулаев непосредственный был мой начальник, зам команд... главкома войск ПВО, по боевой, по боевой работе. И он часто ездил на полигон, где я там был начальником базы. Очень простой человек. Он сбил во время войны 57 немецких самолетов. Но есть у него еще одно. Он сбил самого крутого немецкого летчика. Гитлер любил этого летчика, он у них считался самым лучшим асом, а он ее сбил. Так, э, дальше Колдунов, дважды герой Советского Союза, э, Лаврененков, командовал здесь, в Киеве, значит, тот сбил 35 самолетов, и этот Кожеду, э, значит, 62 самолета сбил, ну, я, конечно, и не видал, и, ну, служил, под, когда министром обороны был, начинал службу. Жуков. Это выдающийся человек. Жуков, значит, э, ну... Если вот спросите у своих родителей, значит, все, это самый лучший был алкоголь во время войны. Все где-то, где-то были провалы, его туда направляли, и он эти проблемы решал успешно. К сожалению, в последнее время к нему относятся... Некоторые критические, особенно вот эта свобода, постоянно на него клевещет, что он, значит, э, ну много жертв и так далее. Были жертвы. Ну, война без жертв не бывает. Значит, нужны дети, что я хочу, чтобы вы и, и желаю, как лучше кончили школу. Это раз. Второе. Значит не вот мое поколение, когда не обязательно надо окончать институт. Сейчас же все обязательно хотят стать этими э, высшее образование, хотя э, до этого высшего образования не способны. Значит, идите в рабочую профессию получайте. Если у вас все получится, значит дальше продолжите образование. Но некот, вот сейчас полно у нас юристов, экономистов, а сварщика не найдешь, токаря не найдешь. Вот мы в этим отличались. Я, например, после четырех классов кончил это железнодорожное училище, получил специально следствие. Четыре года учился в школе рабочей молодежи, это вечерняя школа, и работал. Потом окончил училище и дорос до полковника. Спасибо за внимание. Спасибо.

По-перше, наша зустріч, це правда про велику вітчизняну землі. Правда про Радянський Союз, правда про те покоління, до якого ми живемо. Як то, що я вчителька більше майже 50 років, і весь час працюю в міської організації патріотичної. Пошукову роботу варто проводити, люди, що знаходяться у Веській ямі, це більше всього. Моя червона гвоздіка з ї школи, ми знайшли людей, так що ми давати підключимося. І найголовніше, мені хочеться, щоб сьогодні, як висновок нашої зустрічі, в кожній школі прийшли ці такі уроки, на яких ми написали твори. І, і котку з кращих творів про дідусі, про прадідусі, про бабусь були. Бо це пам'ять. Дійсно сказали. Це останнє покоління, яке дійсно бачила війну. Це люди, які по книжках читали. І я, як дочка загиблого розвідника, я не знаю, де мій батько загинув, тому що в тому і суть що виступали, що війна ще не закінчилася, поки не буде ім'я, і похований останній солдат. І я вам бажаю щастя, здоров'я. І завжди усі школи. Я передам усі школи, тому що я в волонтерський центр веду в порядній мітираді. Особливі звернення Жукова до молоді. Він звертає домови і казав, що головне готувати себе з самого шкільних років, до великої битви, до служіння народу. І я вам хочу сказати, що ви пам'ятали слова роз'єркува. Ніхто не забути, нічого забути. І дійсно, коли це крові наша земля. Нікуди б не йшов їхав не ти, но здесь остановись. Могиле этой дорогой всем сердцем поклонись. Запомни, здесь навек лежит твой самый лучший друг. Он жизнь в бою не пощадил, а Родину берет. А вот с вами сегодня богато про Зеленую Браму. Так вот, по дии Зеленой Брамы все документы находят у нас в Умале. И хотя бы, я знаю, была такая Мария Михайловна Бенничук, какой были все документы. І Євгеній Долматовський, який записав міністерство оборони, і зараз, мабуть, в школі вам говорили, що зараз ми до дня перемоги готуємо, що наше місто буде присвоєно звання місто бойової слави. От і через то писав Долматовський. Писав: Я знав ні проживу бізумання, верніє, ні у мру, не побивав в той ямі розкальований до Безуміє. где не от красной глины холм Старинный город, весь в руинах, садинах, Старинный город вечно молодой. И парк Сапивка весь сияние, этот город наш герой. Еще его запрошу, и до перегляду на провезут фильм польские кинематографисты Варшавская студия «Метео». Я консультант этого фильма. Он называется «Умань сказка, были легенда». Я, и Штемец. Я вам бажаю здоров'я, щастя, успіхів. І ця зустріч назавжди, каже, повертається. зустріч правди. Зустріч правди з очима повних слів від тих, хто її завої батьки. Будьте здорові! Дякую. Салют, как застрел. 17 го дільного дільона, то я думаю, та що вони всі один день народилися, а це ці всі люди загинули, вони не захищали Умань, вони захищали наш радянський період. І я попрошу встати і почтити пам'ять цих людей, хвилину мочити, щоб забрати такий І ми кожен день, мов останній в житті, радіючи сонцю благий чому небі, хто зна, що жирі на тебе в майбутній, як добреся і тебе, люби своїх близьких, родину шану, батьків поважай, що з дитинство навчали. Молись за ним, бережи ціну і яких за тебе, що життя віддали. Завжди пам'ятай, доброта, вірний друг. Нехай в твоєму серці вона розійдеться. Даруй теплі посмішки всім, хто вкуп, І доля тобі неодмінно всміхнеться. І дай Бог, щоб всім вам усміхнулася доля. Дякую у вас.